Не знаю, как вы, а в детстве я мечтал о фонарике. Необычном фонарике. Называется он «Жужжалка». Поэтому, когда недавно я в магазине увидел похожий фонарик, я его, конечно же, купил. Хотя он сейчас уже особо не нужен. Если нажимать на эту ручку, фонарик начинает жужжать и вырабатывать электричество. Батарейки можно не менять. Здорово! Интересно то, что вот этот фонарик, внутри него находится простейший генератор переменного тока. Есть некоторая катушка, и эта катушка, когда мы нажимаем на рычаг, она вращается в магнитном поле. И на этой катушке возникают напряжение переменное, а через светодиодики или лампу идет ток, и вот такая забавная игрушка. Но самое интересное, что оказывается любая электростанция, например, атомная электростанция, тепловая электростанция, гидроэлектростанция, они чем-то похожи на этот фонарик. Чем? У них также есть некоторая турбина, которая вращается за счет энергии атомных реакций, за счет падающей воды, гидроэлектростанция, да, или за счет сгорающего топлива, тепловая электростанция. И когда эта турбина вращается, та же самая катушка вращается в магнитном поле, и работает вот такой индукционный генератор. У этого индукционного генератора напряжение небольшое, примерно 10-20 киловольт. И вот теперь давайте представим себе, что у нас есть, вот здесь посмотрите на вот этой установке, вот здесь вот есть такой макет маленькой электростанции, которая дает у нас переменный ток. Если бы у нас рядом с электростанцией был построен какой-нибудь потребитель электроэнергии, например, какой-то город, какой-то завод, то тогда было бы все очень просто. Мы от этой электростанции тянем провода, подсоединяем их к потребителю напрямую, и когда мы подаем напряжение, потребитель работает, выполняет работу. Но, как правило, такие потребители находятся вдалеке от генераторов. Например, в нашей большой стране генераторы находятся, например, гидроэлектростанция, где ее удобно строить. Понятно, что на большой, мощной, полноводной реке, где-то там в Сибири, за Уралом, например. А потребитель может находиться в районе Москвы. Поэтому возникает проблема, как передать электроэнергию. Вы скажете, как? По проводам. Действительно, почему бы и нет? Вот смотрите, у нас есть, это была лампочка, первый потребитель, вот точно такой же потребитель, такая лампочка, которая находится немножко подальше. Тогда надо провести линию электропередач. Вот в этой установке, ЛЭП сокращенно, есть две нехромовые проволоки, каждая обладает там небольшим сопротивлением по 50 Ом, и они, чтобы сократить расстояние, намотаны вот в такую катушку. Поэтому давайте мы сейчас сразу от нашего генератора, от нашей электростанции подсоединяем к линии электропередач, и где-то там далеко-далеко-далеко от линии электропередач мы уже напрямую подсоединяем сейчас к нашему потребителю. И раз, смотрите, щелкнул выключатель, напряжение сейчас подано. Но получается, что любой проводник, по которому идет электрический ток, он выделяет тепло, поэтому в нем возникают потери мощности. И потери мощности в этом проводнике в линии электропередач довольно большие, поэтому до этого потребителя, до этой лампочки практически ничего не доходит. Мы видим, что она не горит. Поэтому это проблема. Как быть? Как быть? Но здесь есть несколько вариантов. Давайте посмотрим. Вот сейчас на этой доске у нас все, что нам необходимо. Посмотрите, итак, есть генератор. Он дает напряжение 10-20 киловольт. Это может быть атомная электростанция, гидроэлектростанция, тепловая электростанция, допустим. Есть потребитель. Потребитель – это мы с вами. Например, в квартирах потребляем 220 вольт. На заводе какой-нибудь двигатель 380 вольт. Какой-то потребитель. У потребителя есть заданная мощность P.
и напряжение, при котором он работает. Например, вот те же самые 380 вольт. И есть линия электропередач. И вот линия электропередач, то есть это фиксированное какое-то расстояние L, длина этой линии электропередач, удельное сопротивление проводника, это сопротивление того материала, из которого сделан этот провод, например, алюминиевые провода, и сечение этого проводника. И вот наша задача сейчас выяснить, а как сделать так, чтобы сюда на потребителя приходило побольше электроэнергии. Ну, давайте вспомним, есть такая формула для мощности, а в данном случае для потери мощности, вот в линии электропередач. Квадрат силы тока умножить на сопротивление линии электропередач. Квадрат силы тока, которая идет через эту линию, вот, и сопротивление линии электропередач. Потребитель, мощность потребителя находится как произведение силы тока, напряжения и коэффициент мощности, так называемый косинус фи, который показывает соотношение активного и реактивного сопротивления, нагрузки. Из этой формулы для потребителя мы можем выразить, чему равен сила тока, чему равна. Сила тока равна отношению мощности напряжения на косинус фи. И эту силу тока мы можем подставить как раз в нашу формулу. С другой стороны, мы знаем, что любой проводник обладает сопротивлением. Каким? Удельное сопротивление умножить на длину проводника и делить на сечение проводника. Но так как таких проводников 2, поэтому здесь появляется двоечка. И это сопротивление подставляем сюда, в эту формулу. Таким образом, потери мощности в проводах, они будут находиться вот по этой вот формуле. Давайте внимательно на нее посмотрим. Двойка, удельное сопротивление, длина линии электропередач, мощность потребителя в квадрате, сечение проводников, напряжение в квадрате, косинус фи в квадрате, коэффициент мощности. Формула, она бывает умнее нас. Поэтому формула нам подскажет, а что сделать, чтобы избежать этих потерь, чтобы они были минимальны, эти потери. Ну, смотрите, во-первых, мы видим, что в числителе стоит удельное сопротивление. Поэтому сразу первая мысль, первый вариант – это делать провода не из алюминия, а, например, из меди. Или не из меди, а из серебра. Ну, мы понимаем, что вроде бы это все верно, но алюминий легкий, а медь, она тяжелая. Поэтому мы выигрываем с вами в уменьшении сопротивления этих линий электропередач, но сама линия, сами провода становятся тяжелее. Ну а серебряные провода становятся еще и намного дороже. Поэтому такую линию делать невыгодно. Это же надо для тяжелых проводов и опоры делать какие-то мощные. То есть этот вариант не подходит. Но формула нам его добротно показала. Смотрим дальше. L. Можем изменить L? Нет, это расстояние между генератором и потребителем. Это задано. Мощность. Это тоже задано. Мощность потребителя. Здесь от нас ничего не зависит. Вот оно. S. Сечение проводника. Значит, если мы возьмем в линии электропередач не тонкие провода, а большого сечения, то тогда у них будет сопротивление маленькое. Но мы понимаем, что чем больше сечения, сопротивление выигрыш, но зато такие провода опять же будут тяжелее. То есть нам это невыгодно. И этот вариант не подходит. И вот посмотрите, здесь стоит напряжение. И не просто напряжение, а напряжение в квадрате. Оно стоит напряжение в знаменателе. Поэтому если, например, мы увеличим напряжение хотя бы в 2 раза, перед тем, как его подавать через линию электропередач, то получится, что потери мощности уменьшатся в 4 раза. Да? В 4 раза увеличили напряжение, а потеря мощности уменьшилась в 16 раз. О, это выгодно. Значит, вот такой вариант, он оказался наиболее удобным, и им как раз пользуются для трансформации электроэнергии. Давайте посмотрим. Для этого нам нужно устройство, которое сначала повысит напряжение, а потом около потребителя снова его понизит. Понижать и повышать напряжение мы будем с помощью трансформаторов. Один трансформатор повышающий, вот этот вот, и понижающий трансформатор. Вот давайте мы это сделаем. В нашей модели сейчас этот генератор дает всего лишь 4 вольта.
Поэтому мы его подсоединяем сейчас, переменного напряжения, подсоединяем на первичную обмотку трансформатора. С этого трансформатора снимаем напряжение уже повышенное. Это повышенное напряжение будет у нас уже было 4, а стало 120 вольт. Напряжение повысилось. Повышенное напряжение проходит по линии электропередач, и его необходимо опять понизить. Поэтому этот трансформатор понижает со 120 вольт, понижает опять же до 4 вольт. А то в нашей модели лампочка перегорит, если это не понижать напряжение. Если теория работает, и наша установка тоже, то мы сейчас зафиксируем, что эта лампочка должна загореться. Давайте проверим. Поехали. О чудо! И посмотрите, мы видим, что лампочка сейчас светится. До потребителя дошла мощность. Если вы обратили внимание, лампочка светится не так ярко, как когда находилась вблизи генератора. Почему? Потому что все-таки здесь напряжение не очень большое, и все-таки потери мощности есть. Хотим, чтобы лампочка светилась ярче, но давайте напряжение еще больше повысим. Спрашивается, насколько можно его повышать? Ну, где-то есть, конечно, предел, потому что если будет напряжение очень большое, то тогда вокруг проводов, линии электропередач, будет возникать коронный разряд, и будут потери из-за этого еще больше. Один мой слушатель и зритель очень внимательно меня слушал, смотрел, потом подошел и сказал: «Я ничего не понял». Ну и такое бывает. Я говорю: ну тогда тебе нужна помощь, попросить помощи у кого-то у другого. Он говорит: что мне делать? Я говорю: а ты подойди к трансформаторной будке, потому что в нашем деле без нее никак. И ухо-то прислони свое. Он действительно подошел к трансформаторной будке, приблизил ухо к трансформатору. Я говорю: ну что? Спрашиваю у него: слышишь что-нибудь? Он мне на полном серьезе говорит: ага. Я говорю: что? Он говорит: слышу, как шумит косинус фи. Ну вот, что-то уже начал понимать товарищ. Без косинуса фи и этих расчетов нам не обойтись для того, чтобы решить такую сложную производственную задачу.